Гостею святкового випуску книжкового кошика стала жінка, яка справді знає, що таке мода, стиль, бездоганний смак і правильно побудований імідж. Цю жінку, яка має сміливість робити те, що їй подобається, яка понад усе прагне відживити в людях відчуття прекрасного. Зовуть Елен Броше. Вона харків'янка, медик за першою світою, акторка, співачка, іміджмейкер за своїм покликанням. Люди не люблять те, на чому не розуміються, і не розуміються на тому, чого не бачили. Переконана Елен. Для тих, хто хоче бачити і розуміти, вона відродила у Харкові салонний театр, популярний у 20-30 роки минулого століття, та запровадила соціально-культурологічні проекти острів краси та неодекаданс. Шия не совсем до всем таки прилічений. А ще Елен викладає на естрадному відділенні Харківської академії культури її предмет, стилі та напрямки точніше імідж естрадного виконавця. Мріє Елен Броше відкрити у Харкові курси з естетики для дітей. Ще одна мрія, яка стане реальністю вже цієї весни, відкриття у Харкові імідж центру Елен Броше та відомого історика моди Олександра Васильєва. Попри таке різноманіття зацікавлень і покликань, Елен Броше називає себе передусім дизайнером атмосфери. Отже, налаштовуємося на атмосферу краси, моди і, звісно, корисних і незамінних книг. Эллин, у вас настільки гарне и надзвичайне им'я, что я, я б могла навіть уявити собі его на вкладенці якогось роману. Чи не было у вас какой нибудь колись написати книгу? Возможно, это и случится когда-то. Вы знаете, когда человек проходит какой-то определенный этап жизни, если этот этап, если жизнь полна впечатлений, насыщенная, интересна, полноценная, и есть чем поделиться, если есть желание и есть что оставить на память своим потомкам, то, в принципе, наверное, это закономерный процесс на склоне лет писать какую-то книгу. То есть, когда хочется отдать то, что укладывается в теоретический материал. Поэтому я это не исключаю, и, скорее всего, так и будет. Но пока я еще живо передвигаюсь на ногах, пока я еще хочу быть живым персонажем, исполняющим, да, допустим, роли на сцене, дающим материал большой аудитории, скажем, вот устно, персонально, со сцены. Я, наверное, книгу писать не буду, но подготовку к этому процессу я уже начинаю, уже начала, можно сказать, потому как я формирую свой авторский курс семинаров в школе эстетики, которая будет открыта очень скоро. Проект был запущен до кризиса. Школа высокого стиля, вы об этом слышали, Александра Васильева и Лен Браше. И немножечко кризис нас выбил из колеи, и у Александра появились новые проекты. Вот. И надо было подготовиться, все обдумать, и с материальной точки зрения, и с теоретической. И вот сейчас я хочу сказать вам о том, что эм, будем делать мы первые шаги к тому, чтобы школа эстетики, школа Александра Васильева и Елены Браше была открыта в самое ближайшее время в Харькове. Для меня очень важно... Дать так материал, подать так материал, что э, его воспримут с огромным интересом и дать именно то, что человеку нужно. То есть форма не менее важна, чем содержание. И мне это удается, Ну, наверное, потому что я еще и актриса. То есть тут, наверное, харизма нужна, и, и аналитическое мышление нужно, и то, что у меня кандидатская диссертация, безусловно, переработка, подача, резюмирование материала не менее важны. То есть форма не менее важна, чем содержание. Вы уже сгадали про сцену, мне интересно, как актор, вы бы хотелось играть кого литературных героев? Два года назад планировался проект с Александром Муратовым, известным режиссером, супругой Киры Муратова. Был запланирован украинско-французский фильм по Жану как то человеческий голос, и он пригласил меня сыграть без кастинга, при том я была очень смущена этим предложением, таким доверием. Главную роль в фильме по Жану как то человеческий голос героини. Вот, ну, вот из-за кризиса с финансированием не получилось, и может быть, получится сыграть на сцене. Не, я не оставляю эту мысль. Это для меня было бы сложнее, потому как э, Александр утверждал, что он абсолютно четко понимает и видит, и знает, как это сделать красиво, эстетически красиво, э, как он меня видит именно на экране. Я знаю, что я телегенична, и... но как он об этом мог знать, я до сих пор для меня это загадка. Но тем не менее, коль не получается, вот уже два года прошло, не получается финансирование кинопроекта, может быть, все-таки Я рішусь і Александра ставила такий вопрос сыграть это на сцене, на сцене. Сьогодні наші глядачі можуть познайомитися з Елен Брошен не лише актором, а й читачем. Що сьогодні рекомендуватимо Елен Брошен нашим глядачам? Що це за книги? Ну, конечно, як же можна писати на схилі і і зараз готуючись до лекцій, семінарів, просвітницьким програмам, якщо не читати? мода и стиль – это такие понятия, которые, безусловно, связаны и с историей моды, да, вот, слава богу, об этом говорят, и с художественными стилями об этом тоже говорят, и мы будем говорить, и с архитектурой, и с музыкой, и с поэзией, и с литературой, и с художественным изобразительным искусством об этом уже говорят, и с кино, и с фотографией. Не, не, было места просто в, этом, в этой замечательной корзине, чтобы по этим всем направлениям собрать книги. Но мало кто говорит о том, что сегодняшняя мода, категория сегодняшнего сегодняшней моды – это имидж. И сегодня колесо моды вертится настолько быстро, что сегодня мы уже не можем говорить о том, что в моде 20-е, как вот несколько лет назад, буквально 5-6 лет назад говорили именно тогда, что вот 90-е, э, там то-то повторяется, 80-е, 40-е, 70-е, 30-е наоборот, да, и были конкретные мостки. Сегодня в моде абсолютно все. И барокко, и, и Ренессанс является источником вдохновения, и Арнову, и все. В этом, в этом году мы увидели. актуально в моде сегодня все, что вызывает определенные ассоциации моды и связи ее с теми или другими, с теми или другими сферами искусств. Изменения в моде? мода «Причина и следствие» – это как раз книга замечательная. Одна из, уже много, много книг выпускается. В большинстве своем, конечно, иностранными авторами. И я скажу, почему, что влияет на моду, как сегодня трактуется мода, как сегодня нужно смотреть на этот процесс. И что такое мода? Мода сегодня – это имидж. А что такое имидж? Это индивидуальное проявление каждого человека и его индивидуальный выбор, как он несет себя, как он преподносит себя обществу в зависимости от того, какого он является. Поэтому он может выбрать абсолютно все из многочисленного разнообразия, разнообразия предложений и трендов. Поэтому не модным ты сегодня просто не можешь быть. Ты можешь не быть собой. Ты можешь не отражать свою суть. Это не модно. То есть это не актуально. Это неправильно. Потому как ты не достигнешь определенного результата в жизни, не будешь э, э, подавать себя правильно целевой аудитории, скажем. Да? Есть прекрасная книжка, которая по Насюкам, которая называется Формирование имиджа, стратегия психотехнологий и психотехники имидж в переводе с английского – это образ, это роль, которую человек играет совершенно естественным образом, так так в двух словах, раскрывая свое лучшее, свое the best для достижения определенных целей. И, естественно, мода нам помогает, то есть мода. Мода – это не одежда, да? Мода – это образ жизни, это проявление себя. Вот сегодня актуально подавать, раскрывать свой имидж. И сегодня актуальна профессия имидж-мейкер или имидж-дизайнер, имидж-конструктор, конструктор имиджа, представителем которого я являюсь и преподаю в Университете культуры у нас на эстрадном отделении именно эту специальность музыкальной стили направления и совершенно новое направление. И буду делать все возможное, чтобы каким-то образом готовить наших студентов проявлять себя индивидуально. Харкевьянка, когда возвращается, я до имидж доимдж-мейкера. Харьковьянки еще не знают э, меня как имиджмейкера, потому что я недавно совершенно стала себя так позиционировать, профессия новая и я. Собственно говоря, не, несколько лет занимаюсь только этим и курс, как я говорю, да, создала. Вот э, сейчас только заканчиваю свой авторский курс, до этого очень много училась, собирала информацию, была практическим дизайнером в своем э, проекте театральном Кабары и сама же исполняла определенные роли, да, как актриса. Низкий поклон Александру Васильеву, который открыл во мне вот э, такую любовь к такой замечательная наука как история моды которая сегодня трактуется как категория имиджа И э как сегодня нашему кошеку что там есть вот эти две что еще есть я очень бы хотела чтобы у меня появилось время в перспективе создать детский курс просветительский просто вот такой вот клубный просветительский курс по эстетическому образованию. Ой, ну не мне говорить, и сейчас многое не стоит о том, что такое образование, но мне бы очень хотелось говорить об эстетике, потому что и, и о том, как сегодня нужно рассматривать все-все-все процессы, которые нас окружают. И для этого нужно очень много знать, чтобы говорить о стилях, чтобы говорить о таких элементарных, казалось бы, вещах, как мыка, одежда, обувь, лайфсталь нужно, конечно, туризм тот же, да, нужно, конечно, очень много знать, чтобы жизнь была интереснее, полноценнее. Ты мог в себе ярче и полноценнее раскрыть те или иные черты. Я вот нашла несколько книг по, по эпохам, по эпохам, да, по эпохам Ренессанса, а тут, конечно, Ренессанс, не Ренессанс, Западное Средневековье, тут и их архитектура, и художественное изобразительное искусство, и, и литература, и представители, и костюм. Как бы всего понемногу, но так и нужно. И все очень хорошо систематизировано. И даются такие вот азы в черно-белых фотографиях. Но мне очень нравится, что, что для детей есть вот такие вот уже издания интересные, и они могут иметь какое-то представление об эпохе и потом выполнить домашние задания, поработать с методологией, ответить на вопросы, закрепить материал. Ну, конечно, этого недостаточно. То есть это только книги. Я вот нашла тут «Судьбу моды». Книга Александра Васильева вышла давно. Чем она примечательна? В ней, как и в красоте, в изгнании знаменитой книги, которая, наверное, уже есть в библиотеке практически каждого человека, который интересуется искусством, модой и личностью Александра Васильева, которая сейчас чрезвычайно популярна, потому как ведет модный приговор. Здесь тоже э, очень кратко, но лаконично вспоминается имя харьковчанки Валентины Саниной, с которой, в общем-то, начался наш с Александром проект, которая послужила, как и Варвара Каринская, великая харьковчанка, источником вдохновения для создания проекта «Остров красоты» в Харькове, который вот я сейчас собираюсь под патронатом Александра Васильева с его помощью и участием продолжать в Харькове потрясающее совершенное издание, и информативно, и как источник вдохновения для того, чтобы сделать свой образ незабываемый и что является гармоничным для того или другого имиджа. Детали, нюансы не менее важны, не менее важны как базовый гардероб. И обувь сегодня не считается ни деталью, ни нюансом, она считается очень важной и, наверное, основной частью костюма. Якщо жінка будет дивитися такую книгу, oh. она должна ориентироваться на то, что ей подобається, или все-таки она должна бачити какие-то тенденции? Вы знаете, сегодня образ должен быть гармоничным, то есть должно считываться идея информации о вас. Вот только это, абсолютно, потому что сегодня не модно и не актуально одеваться только вот так, как было в какой-то десятилетии. Каждый выбирает для себя то что, то, что ему близко, для того, чтобы раскрыть свои черты, чтобы подать себя правильно. Не всегда можно это сделать самому, особенно когда касается капсул или особенно, когда касается решения определенных задач. Все-таки этим должен заниматься специалист. Но если мы говорим о каком-то таком вот серьезном результате да, от восприятия вас, вашей целевой аудитории. Книга может быть специалистом? Книга может дать информацию, которая, которая вас натолкнет на правильность этого, того или другого решения, которое вы собираетесь выбрать. Но на самом деле есть закон, абсолютный закон, что ты можешь позволить себе, даже даже вот специалисты, ты можешь быть очень хорошим экспертом для кого-то. Себя нужно видеть со стороны, не говоря о том, что если мы идем к специалисту лечить зубы или стричься, не делаем это сами, то, естественно, конструировать такую, такую, это гораздо важнее, потому что это не нюансы, это целое. То есть конструировать свой образ, свой имидж, естественно, должен специалист, потому что от этого зависит ваш результат в жизни, от того, добьетесь вы его или нет, от того, будете ли вы удовлетворены. То есть это очень важная профессия. Якщо наші глядачки не мають змоги звернутися до професійних стилістів, що ви порекомендуєте їм почитати? На що звернути увагу останнім часом? Просто розвиватися в плані всего послухати семінари, послухати семінари, щоб розуміти, вообще, що такое імідж і стиль. Я думаю, ви погодитеся зі мною, що особливої уваги і турботи жінки потребують не лише на початку березня. Тож, щоби потішити дорогу вам жінку, ви можете приготувати їй чай. Можете подарувати котрусь із запропонованих нами книг. Або ж і це найприємніше, можна приготувати чай і почитати якусь із цих книг у голос. Зі святом вас, дорогі наші глядачки. Нехай кожна прочитана вами книга приносить вам радість і втіху. Гарного вам книжкового тижня! Книжковий кошик, це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик, це коли я ніжком поринаю в телефір, знаходжу улюблену книжку.